Перед вами высушенные листья подорожника. У них два главных направления. Это борьба с кашлем и помощь желудку. Водный настой подорожника отлично помогает от кашля и для бронхов. Сушеный подорожник отлично разжижает мокроты и помогает мягко их выводить при бронхите или простуде. Как приготовить? Возьмите 1 столовую ложку сухих измельченных листьев, залейте стаканом кипятка около 200-250 мл, накройте крышкой и дайте настояться 20-30 минут. Затем процедите. Принимают по 1 столовой ложке 3-4 раза в день, примерно за 20 или 30 минут до еды. Настой получается немного терпким, поэтому в теплый, не горячий напиток можно добавить ложечку меда. Второй вариант. Сушеные листья подорожника принимают для желудка при гастрите с пониженной кислотностью. Слизь, которая содержится в листьях, мягко обволакивает стенки желудка, снимает воспаление и спазмы. Как приготовить? 2 чайные ложки сушеной травы. Залейте стаканом кипятка. Укутайте полотенцем и дайте настояться подольше, около 1 часа, чтобы выделилась та самая полезная слизь. Затем процедите. Как принимать? Рекомендуется выпивать этот стакан равными порциями в течение дня, примерно по 1/3 стакана за полчаса до приема пищи. И третий вариант. Сушеные листья подорожника можно принимать и для наружного применения, например, для ран, ссадин и воспалений. Если свежего подорожника под рукой нет, сухие листья тоже отлично справляются с дезинфекцией и заживлением. Нужно приготовить крепкий отвар для компрессов. Для этого 2 столовые ложки сухих листьев залейте стаканом горячей воды. Как использовать? В этом отваре смачивают марлевые салфетки и прикладывают к мелким ранам, ссадинам, ушибам или используют для промывания. У подорожника есть четкие противопоказания. Его нельзя принимать внутрь при повышенной кислотности желудочного сока, гиперацидном гастрите, обострении язвы, а также при склонности к образованию тромбов. И если вы планируете пить его курсом, лучше всего предварительно проконсультироваться с лечащим врачом.